он религия щедрости, является религией щедрости, и поэтому, то есть он не требует каких-то особых материальных затрат от тех людей, у которых нет такой способности вот эти затраты производить. Поэтому есть определенные требования, то есть какими качествами должен обладать человек, чтобы ему вот это жертвоприношение было, или поклонение жертвоприношения было обязательным, самообязательным. Первое, это чтобы он был мусульманином. Второе, это чтобы он был свободным. Свободным, значит, не от тюрьмы, а свободным. Раньше говорили о том, чтобы он не был рабом, но как бы сейчас это не актуально. Второе, это чтобы он не был путником. Третье, это чтобы у него было определенное количество денег, нисаб. Как об этом сказал уже Рустам Хазрат, 20 тысяч. 20 тысяч, каким образом мы посчитали, то есть во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, человек с достатком считался тот человек, у которого было определенное количество серебра или золота. То есть этот человек с достатком, ему вот эти виды поклонения, которые требуют материальных затрат, были обязательными. И значит, мы посчитали 200 дирхамов серебра, мы перевели на граммы, это получается около 600 граммов серебра, и фактическую цену вот этого серебра посчитали, получилось 20 тысяч, за исключением долгов. За исключением долгов. То есть, что означает за исключением долгов? Тех долгов, которые вот по факту сейчас лежат на человеке. Например, как уже сказал, опять-таки об этом упомянул уже Рустам Хазрат, он сказал, если есть какие-то кредиты, хотя кредиты, конечно, они запрещены, но тем не менее, если кредит есть на человеке, то это является долгом. Если есть какие-то налоги, ЖКХ, да, и так далее, те, которые висят сейчас на данный момент на человеке в день праздника, то это все вычитается из этой суммы. И если в итоге при вычете у человека получается меньше 20 тысяч, то, соответственно, вот этот курбан, он не обязан совершать. То есть заклание животного он не обязан совершать, не обязан производить жертвоприношение. Это тоже, надеюсь, понятно. То есть, если опять-таки возникнут какие-то вопросы, можете задавать. Ну и, соответственно, вот это жертвоприношение человек должен производить именно в дни праздника. Если он опаздывает, он может дать только садака. Садака в каком размере? В размере этого же курбана. То есть он высчитывает среднюю рыночную стоимость одного курбана, одного барашка или козы, и уже раздает садака бедным людям, если он не успел в эти дни произвести жертвоприношение. Значит, каких животных мы можем приносить жертвоприношения? Некоторые люди тоже ошибаются в этих вопросах. Значит, первое – это барашек или коза за одного человека. Второе – это корова за 7 человек. И третье – это верблюды, да, верблюды тоже за 7 человек. Значит, лошадей там, например, в жертву не приносят. Лошадей, потом куриц, например, или других каких-то животных тоже не приносят в жертву. Это тоже необходимо знать. Также, если, например, 7 человек скинулись на одну корову, если хотя бы находится среди них хотя бы один человек, который не с целью курбана скинулся, в этом случае получается то, что курбан на все животное недействителен, то есть это не будет курбаном. Это тоже необходимо упомянуть, тоже эта информация важная. Все люди, которые скинулись на курбан, например, на корову, они должны скидываться с целью произведения жертвоприношения. Это тоже важно, значит. И потом, может быть, какая-то дополнительная информация должна быть, мы уже потом на вопросы